Да ладно, нормально. Так, блядь. О, зато тормоза передние зашибись нормально. Да, зато тормоза есть. Я даже полностью боюсь. Как же сейчас я нахуй с передним поеду с твоим? Ебать. Ебать. Сейчас, погоди, спидометр включу. Ну, заводи пока не. Перчатки нужны. А тебе не нужны? У меня ручки говно, они мне скользят по полной. Так легче будет. А у тебя будет видос посмотреть. Спасибо. Крутить до каких можно? Да каких угодно. Нет, я не хочу дельту сломать. Ты ее не сломаешь. Ну, хочешь до 7 крути, этого хватит. На 5-й можешь крутить на всю. Так. А нейтрал ты выжимал когда-нибудь? Ты крутил на отсечку, пробовал? Не, Что там? хуй знает. Боюсь нам, в клине. Короче, ладно. Блядь, да чё? Что за здесь расстояние? Высота по седлу какая? Я не знаю. Замери. Заметно, понял. Я погодь. О, скорость пишется. А что ты хочешь? Блядь, если я посмотрю. Стелс дельту? Ну давай. Ебать. Какой твой? У меня книжка по дельте есть. Я не знаю, написано там или нет. Я охуенно, конечно, с ногами, да? Ну, блядь. Что есть, то есть. Лаваша. Сколько? Дельта 200, 1075. Метр? Если реально, то, блин, хоть и узенько там, допустим, не может, блин. Все равно, блин, ну, после стопы там есть 800, сверху, блин, вообще спичить будет. Ах, блин. Что, поехали? Ну, пытаемся. Если что, извините вас, я не специально. Да не ссы, съездим ко мне, возьмем трос, а потом разберемся. На это мне похуй, если что, я в нее влезу.
Глуши. Слушай, она у тебя все-таки шустренькая. Что ты? Шустренькая все-таки. Когда один едешь? Иногда. Слушай, Нормально, реально хорошая динамика. слушай, динамика. Я, короче, ехал нахуй 110, 111, блядь, максимум я сейчас на ней ехал. Я не знаю, может ветер, может, блядь, Ну, ты знаешь, динамика. недостаточно крутил на. Сколько оборотов было на пятом, помнишь? Чё? Обороты не смотрел, сколько? Оборот вообще не смотрел. Короче, Я же говорил. 101 по спидометру. Сука, 101. Че, туда еще рванем? Сейчас 12 сделать. Ладно, сейчас, короче, глянем на, что у него там есть, имеется в виду, на ходу, блядь, погляжу, смотрим. Позоришь? А? Позоришь? Почему позоришься? Сейчас глянем. Да, но она у тебя, конечно, легкая. Управляется вообще офигенно просто. Кочки объезжать все эти вообще кайф прям. На твоем тоже заебись, но, блядь, если нахуй кочку увидел уже близко с собой, блядь, лучше не дергать, нахуй. Можешь дергаться, как прикол. Ну да, А этому, блин, на кочке, походу, вообще похуй. Не едешь и пой. иногда. Погнали, пока там машина нахуй знает где. Блядь, ты заебал. Все, с кикстартера дергать? Ну, а так. А, блядь! Я ебанутый, опять задел кнопку.
все равно охуенно. Да, охуенно. Валька нахуй пиздец. Меня порадовал. Особенно на кочках. Вообще, едешь себе дальше, как ехал. Да, это да, но со временем ты к этому начинаешь привыкать, блядь, и все равно кочки начинают ощущаться, это по мне. Ну блин, ну ты сейчас ехал, ну как тебе? Нет, ну вот на этом я согласен, это пиздец. Самое интересное с этой дельтой, хочешь Не понимаю. узнать самое интересное, нахуй, то, что с дельтой произошло? Ну. Я на ней ездил, я нахуй третью врубал, блядь, конечно, по нашей улице, но мне третий за глаза было. Сейчас я еду нахуй, точно так же, как раньше, то есть вот этот вот отрезок, блядь, это расстояние я проезжаю за то же время, но, блядь, мне третий мало, нахуй. Я газу, блядь, четвертую и на четвертую уже потихонечку еду. Скоро буду на пятой ездить. Это на этой что ли здесь? Не, на дельте, А нахуй. тут? А тут что, на второй потихонечку, блядь, на третьего, ну, можно себе позволить, но я сейчас на второй в основном ездил. И там я тормознул, может, там где-то до 14 километров в час сбросил по спидометру. И, короче, уже газу дал за тобой, ну, ты там приличное расстояние было. Плюс я потом притормаживал перед этими, задний, нахуй, это, потихонечку юзит, блядь, ну, тормозить можно. Вот именно, надо делать на переднем, потому что эффективности заднего тормоза Мало. один